Свойство сердца имело, говорить оно умело. С ним, а ним она была, добродушно, весела. С ним приветливо шутила и красуясь говорила. Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Я на свете всех милее, всех румяней и милее. И ей зеркальце в ответ, ты, конечно, вспомни, ты царица. Всех милее, всех прекрасней и белее. И царица хохотать, и плечами пожимать, и подмигивать глазами, и щелкать пальцами. И пинтеться под бочаж, гордо в зеркальце глядясь. Александр Сергеевич Пушкин. Сказка о царе Салтане. Рассказывает группа «Зайчики». Царь Салтан гостей сажает за свой стол и выпрошает. Ой, вы гости, господа, долго ехали, куда? Ладно, за море или худо, и какое на свете чудо. Корабельщики в ответ, мы объехали весь свет. Самым житье не худо, в свете вот какое чудо. Остров на море лежит, град на острове стоит. Золотоглавыми церквами, с теремами и садами ель растет перед дворцом, а под ней хрустальный дом. Белка в нем живет ручная, да чудесница какая. Белка песенки поет, да орешки все привезет. А орешки непростые, скорлупы-то золотые. Сядра, чистый изумруд, белку холят, берегут. Мы садули в огороде, девица гуляла. Она распрямничка, и сокурничка. Еще другое диво, море зуется бурливо, закипит, подымет вой, хлынет на берег пустой, расплеснется в скором береге и очутится на бреге в чешуе, как жар горя, 33 богатыря, все красавцы удалые, великаны молодые, все равны, как на подбор. С ними видать, как черный мор. Стражи нет надежни, ни храбрее, ни прилежней. А у меня ляжонка есть, что не можно глаз открыть. Ночью землю освещает, ночью свет Божий закрывает. Месиво скосо блестит, а у буз звезда горит. Князь Бидон тот город правит, всякого усердно славит. Он не слабый дракон, да тебе пеняет он. Он на гости обещался, а до сели и собрался. Тут уж сам не утерпел! На родителям слов велел. Что я, царь или дитя, говорит он нищуся. Нынче еду! Пушкин пробудился очень.
очень рано. За окном еще темным-темно. Но поэт проворно встал с дивана, взял скорее бумагу и перо. И потом по утренней пороши к няне, что с утра пирог пекла. Нянюшка кивнула. Стих хороший, я бы никогда так не смогла. Пушкин улыбнулся чуть печально, но отведав нянюшкин пирог, он воскликнул: просто гениально! Я бы никогда бы так не смог.